Подарки сводят с ума политиков всего мира. Президенты гарантом бывают и неудобными, как бы с намеком. А если я, я, я по себе оставлю, это придется сдать теперь. тяжелая шапка. И весьма комфортабельными. Бывают безобидными. А бывают и устрашающими. Скоро уже будет Хорошее оружие. Но слово «моё» не может звучать, когда дарят что-то политикам или президентам. Ведь они же представляют народ, а значит и подарок-то народный. Такому презенту место в спецмузеях. И Украина в этом подарочном деле не исключение. Подарками с удовольствием похвастается и глава Верховной Рады Порубий. Не подарунок на день народжения в Майдану. Не сможет отказаться и президент. С удовольствием друг другу подарят их министры. Казалось бы, добрые знаки внимания ничего более. Но ведь такими подарками могут маскировать злые умыслы, уклонение от уплаты налогов в казну, например, как секретные материалы расскажут об этом и не только. Пережитки прошлого. Зачем на самом деле политики ублажают друг друга презентами? Какими подарками за два года порадовали Петра Порошенко и премьер-министров? И почему далеко не все подарки попадают в Народный музей даров? Те ручки тут нымают. Как подарки допомагають обходити новейшее антикоррупционное законодательство? Подарунки за податковим законодавством від близьких родичів не підлягають оподаткуванню. Ізучаємо декларації народних депутатів, кому презентували мильонне состояние. Це гроші, які я отримав від своїх батьків. Разоблачаем коррупционеров и встречаемся с прокурором из Перу. Откровенное интервью человека, который посадил в своей стране даже президента. Что он думает о предприимчивых депутатах из Украины и неужели приехал к нам, чтобы продолжить свое дело? Этот эксклюзив в подарок нашим зрителям. Не переключайте. В какую бы страну не занесло украинского политика от недалекой Беларуси, до океанских США. По всему миру их ждет хоть и символический, но подарок. И дарят президента не только нашим, но и нашим своим заграничным коллегам. портрет политика выготовленный из полийского бурштину. Но если, к примеру, в США давно созданный и открыт для всех любопытствующих реестр подарков, То украинцам, чтобы посмотреть, что же дарят их же министрам или президенту, нужно собраться и поехать в Киев, где, собственно, и находится спецмузей. Или же ждать криминальных сводок. К примеру, таких, как две недели назад, когда мы узнали о властелине подземелья, экзом губернаторе Николая Романчуке. Напомним, он прославился своими золотыми подвалами. А уже сегодня в суде оказывается, что на его состояние могли повлиять даже сотрудники завода Океан, где Романчук был директором, которые и скинулись на дорогие подарки директору в виде золотых слитков. Но если какому-то директору завода дарят золотые слитки, то наверняка и в музее правительства все усеяно золотом. Едем туда. Это премьер-министр, это вице-премьер-министр, это министры. И они обязаны свои подарки сдавать. Это музей, подарка в правительство Украины. Владимир Татаренко согласился показать и рассказать, что же дарят украинским министрам. Тут мы видим подарок от вице-президента Соединенных Штатов Америки Байдена. Так уж Яценюку. Да. Так, Яценюку подарованный. ваза подарована премьер-министру Юрию Яханурову. Ну, бачите, схоже на дерево. А еще, как сказали бы следователи, ключик из металла желтого цвета. Его презентовал ливанский бизнесмен экс-премьеру Азарову. Это символичный ключик, который нашел возможность подарить Украине на территории Ливану примещение под посольство Украины в Ливане. И разнообразные сахарницы, визитницы, запонки и декоративные тарелки. Это, кстати, подарок от под керевництва Туреччины. Дуже Тонка робота. Це такий своєрідний глечик, келих. Можна сюди наливати якусь рідину. Да, схоже на те, що скло. Хоча самі роботники музеїв назовуть цю колекцію безценною, але те, що прийнято вважати дійсно дорогим, тут не знайдеш. Володимир Борисович, а де ж от золото? Діаманти? Ми бачимо тільки те, що тут є. Нужно отдать должное Арсению Яценюку. Больше всего подарков в музее поступило именно от него. Ну, это те, что до нас мы то это эти еще и все и в процессе. Происходит. Но есть и вопросы, как с премьеру. Вот, к примеру, Папа Римский в сложный для Украины период подарил ручку для подписания мира. Вот ручка, яка была подарована Арсению Петровичу Папу Римским. все а, є вона тут? Цієї ручки тут немає. А вот подарки из обычного металла и из обычных рук министра МВД Арсена Авакова на месте. К примеру, гильза от снаряда. Тут. Арсен Борисович именно эту гильзу дарил и экс-премьеру Яценюку, и экс-министру финансов Наталье Ярейско. 120-мм гильза от снаряда, расписанная полтавской художницей. И лишь одна на месте, похоже, Наталья Яреська, ваза, снаряд пришлась по душе. Но женщине чаще ведь дарят цветы. Уникальные часы, дорогие духи или суперкары. Что бы ни дарили президентам Украины, все эти подарки должны попадать в специально созданный фонд подарков президентов Украины, который, собственно, и находится в Национальной библиотеке Украины имени Вернадского. Поскольку руководство нам категорически запретило там снимать, у нас есть читательский билет, который, собственно, и позволяет туда попасть без проблем. И только для зрителей секретных материалов мы покажем, что же нового и уникального подарили президенту Петру Алексеевичу Порошенко. Идем туда. Напомним, что год назад в этом же месте нам проводили экскурсию. В фонде президентов, как и в музее правительства, не посмотреть на бриллианты, не золотых слитков. Подарки тут философские. Ценность их, как материал, не вызначена. Ценность их, как подарки президенту, конечно, они есть обычные. Вот и подаренная господину Порошенко бумажная карта Украины. Які является собой Пазл це частини України, карта України і е, символічну голку, якою президент має цю країну поєднати. І предмети інтер'єра це декоративне панно від посла Республіки Корея. А ще меморіал звесному солдату? Декоративна тарілка із Лівана і кілька картин. Прошел уже год, логично, экспозиция должна была пополниться, учитывая, что у гаранта был еще день рождения, который застал его в США. Полны надежд идем узнавать, что нового надарили гаранту. На новичнице. Ой, старелочка. А ну, цехаешь вот так гид берется выдавать старые подарки за новые. Это для мастерии, она справится с бачем. Ну, на жаль, мы после обычно ничего не отремонтируем. Предлагают посмотреть на вышиванку и вышитую картину, поступившие в фонд президента в 2015-2016 годах. И напоследок обратят наше внимание на две открытки ко дню рождения гаранта. От народного депутата-председателя группы «Воля народа» Ярослава Москаленко и от первого заместителя Госгорпромнадзора Олега Павлюка. И это все. Новейшая коллекция президента закончилась. Украина на пути в Европу приняла ряд важных антикоррупционных законов, согласно которым депутаты должны отдавать неприлично дорогие подарки. Посадові особі не можна приймати подарунки, якщо вони більше 2,5 тисяч гривень. Якщо людина приймає подарунок е, більше, то це вже підстава для правоохоронних органів. Здавати презенти по закону треба в спеціально создану оценочну комісію, яка приділить стоїмость подарка і місце для нього. Ті, хто захоче подарувати якісь подарунки. Е... И те депутаты не сумлинные, которые не захотят их официально показать, они, может будете так это сделают. Уже второй год мы добиваемся в аппарате Верховной Рады согласия снять эти подарки. И все два года журналистов почему-то банально и незаконно игнорируют. Глава Верховной Рады с этой проблемой тоже еще не разобрался. Лишь подтвердил, комиссия существует и деньги из бюджета получают. Ну там секретарь цієї комиссии и голова, власне, что назначили не А чему? Мне встагаю. Да и вообще, за весь период независимости Украины есть лишь несколько фотографий подарков, что попали в призрачный музей Верховной Рады. Это канцелярский нож от президента Европарламента, хрустальный набор для коньяка со Словакии. И дорогие духи, которые замглавы Верховной Рады Оксана Сырыт отказалась принять на 8 марта от главы ДПС Романа Насирова. И дело не в кризисе. Хоть депутаты и заявляют о своих скромных предпочтениях в подарках. Мне краще якусь книжку подарувати. Значок это мне подарила моя команда. Тишуся, якщо мне даруют э, книжку. Те, кто в парламенте уже десятилетиями утверждают, у депутатов появилась страсть к вещам подороже. А такие подарки лучше держать подальше от общественности. От книг, которые написали, до коштовнейшего антиквариата. Если и дарят этот дорогой антиквариат, то именно он и должен попасть в руки к вышеупомянутой комиссии, которая приступает к его оценке. Вот, например, портрет Эгона Косута. Это был портрет неизвестный, и стало ясно, что это портрет принцессы Дейзи, одной из легендарных личностей конца 19 и начала 20 века. Елена вместе с коллегами из Национального музея Ханенки проводит подобные оценки предметов искусства. Мы попросили рассказать, что ждет члена комиссии, попади ему в руки депутатский антикварный подарок. Имя автора и подлинность этого произведения. Затем, как это неудивительно, размер этого произведения. Техника, в которой это написано. То есть, если это акварель, это будет одна стоимость, если это холст масла, это другая стоимость. А еще множество разных технологических экспертиз. Работы на месяцы, а иногда и годы. Подобные экспертизы, конечно же, вряд ли смогут провести в стенах Верховной Рады. Поэтому законом предусмотрено, что члены оценочной комиссии могут обратиться к таким экспертам, как Елена, например, за оценкой. Но на практике поспешат к карманным экспертам, которые оценят так, как это необходимо депутату. Это гуляет огромное количество сертификатов, подписанных профессор такой-то и такой-то. Но это ничего не значит. Вот и получается, что мифическая комиссия, о составе которой нам также не спешат рассказать, может работать не на благо народа, а на благо конкретного депутата, оценивая намного дешевле шедевры, которые на самом деле стоят миллионы. Конечно, словить на горячем избранника, которому презентуют антикварный подарок, практически невозможно. Но есть и те, о которых мы можем спросить о подарке. Вот, к примеру, Сергей Каплин. Это рубай дома моя. С топором рвался к мэру Полтавы. Я к Петру рубай евро. А уже через несколько месяцев в руках у главы партии простых людей красовался совсем непростой телефон. Ценой в 20 тысяч гривен. Хоть телефон и был подарен, в декларации графа подарки отсутствует. Был iPhone, который вам подарили э, коллеги. Ну. Вот вы его не занесли в декларацию. Ну, вам, наверное, необходимо все-таки поступить на какой-то э, финансовый факультет университета. И там вас научат, что декларируется период, э, э, в который не нужно было носить мой iPhone. В 2015 году вы были с iPhone? Нет. Пусть Сергей Каплин отрицает нужность декларирования непозволительной для его зарплаты роскоши, о том, когда же подарили дорогой телефон, напомним ему его же словами. У меня шестой, айфон. Вот, мне на а, мое день рождения, 15 грудня а, 2014 года, а, подарували мои а, помощники, мои а, коллеги. А это значит, что поле подарки все-таки должно быть заполнено. Правда, есть и те, кто в декларации честно отметился. Вот, к примеру, немногословный нардеп Виталий Гудзенко. Вы не скажете? Ну, не, не скажу. Немного поразмыслив, все-таки решил говорить. Ну ладно, добро скажу. Это просто страховые выплаты. Вот, Вышка записала записали всю сумму в дарунки, в призы и выигрыши. А есть, соответственно, строка страховые выплаты, страховые ушкодования. Ну можливо, не в ту строку записали. Я звідки знаю. Ну тоді для цього податково на перевіряє, які проблеми. Почому ж так манять депутатів графа подарок і вони з удовольством впісувати туди мільйони. Ми спросили у юриста Лавренча Царука. Аказується, це спосіб економії. Вони так робили тому і роблять, тому що подарунки за податковим законодавством від близьких родичів не підлягають оподаткуванню. И таких любителей подарков под куполом мы обнаружили около полусотни. Вот, к примеру, еще Максим Куричий с немалым подарком – 148 тысяч гривен. Это деньги, которые я отримав от своих батьков. А что, ну, это подарок от батьков? Так. А чем занимаются вас батьки? Предприемскую деятельность, так ж мама занимает. Не против подарков и Аркадий Карнацкий из БПП. У него подаренных 362 тысячи гривен. Сразу и не припомнит, откуда же эти деньги. Нет, это не точно. Це, скоріш за все, все між членами родини э, було дарування долі в майні або окремого объекта майна. По-моєму, так це було. Больше всего подарков или выигрыша получили братья Добкины, у которых в графе подарки по 10 миллионов гривен. Также и Нестер Шуфрич, у которого почти 11 миллионов гривен. Виктор Балога побывал и на посту министра. Уже который год депутат. С высоты своего опыта уверяет, если искать подарки, то не в парламенте. Заявление поширено больше в кабинете министров, администрация президента, там, где принимаются серьезные решения. Претендентом номер один в нарушении антикоррупционного законодательства стала Наталья Королевская при Януковиче она была на посту министра социальной политики. Тогда мы засняли, как Наталья Юрьевна на ее день рождения непосредственно в министерство сносили подарки. Например, пакет с надписью «Шапар». Это бренд часов класса «Люкс». Такие могут стоить миллионы гривен. Все это, согласно закону, должно было быть отображено в декларации, но у нее за 2014 и за 2015 год графа «Подарки» пустует. Хосе Угас – экспец-прокурор Перу. Он посадил в тюрьму президента-коррупционера. Сегодня он глава правления самой авторитетной антикоррупционной сети в мире. Лучшая практика в мире – это цена подарка где-то 20 долларов, не больше. Даже когда чиновники идут на ланч, если цена в чеке больше 20 долларов, счет надо поделить поровну. Конечно же, это работает только там, где чиновники знают про этику и уважают законы. Есть страны, которые сами себе провозглашают код этики, которые вообще запрещают подарки для чиновников. Я знаю такие случаи, когда чиновники возвращали лэптоп, костюм и так далее. Как же быть Украине, в которой закон все еще работает избирательно, и депутаты, что из силы, пытаются увильнуть от уплаты налогов? Господин Хасе отвечал много. Если коротко, то на это должна быть и политическая воля первых лиц, и прозрачность работы госорганов. Но и люди должны стараться. Люди должны понимать, что благо для всех в первую очередь, а уже потом выгода личная. Хосе уверен, что Украина может добиться успеха. Главное – воплотить в жизнь антикоррупционные законы, которые недавно приняты. Мы можем посмотреть, например, страны-соседа, Грузию. Там успешно боролись с коррупцией. Если все то, что предложено по противодействию коррупции, будет исполнено у вас, это уже большой толчок для Украины, и она будет развиваться в этой сфере. И вот уже в Организации Объединенных Наций берутся за Украину, помогая ужесточить наказание за коррупционную тягу украинских чиновников. Програма розвитку вони взагалі розробила цю систему. Софія Ковач, антикорупційний експерт, розказує, що вже з августа чиновники первого шолона не зможуть прятати в графі подарки корупційні гроші. Їм помішає внедрення електронного декларування. Чим вона принципово відрізняється також від старої є те, що е, окей, подарунки вони будуть продовжувати декларувати. Проте крім подарунків, вони мають декларувати видатки. Тому що, коли людина декларує видатки, очевидно, неї видатки має мають сходитися з доходом. Конечно, новая система не и не запретит депутатам или чиновникам брать подарки. Однако важно, что все декларации будут в открытом доступе. И каждый сможет пожаловаться инспектору из специально созданного национального агентства по предотвращению коррупции. Заполните заявку в НАЗК. Кажучи, вказуючи, що от то чиновник отримав такой то приз. Будь ласка, перевірте. Це контроль и контроль з боку НАЗК Має нас забезпечити вид выпадки такої такой Когда чиновники плюют не только на этику, но и на уголовный кодекс, контроль народа ⁇ один из важных инструментов борьбы с коррупцией в Украине. И когда ее масштабы упадут до минимальных, это и будет, наверное, самым главным подарком для всей страны.